молодой вечность, а меньше побольше. А если разобраться по уму, то даже при невыгодной раскладке ты пьешь сейчас портвейновую муть на бревнышке в березовой рассадке. Стрекозы опускаются в траву, поправ законы дряхлого крылова. Но если жизнь есть видимость и звук, то смерть собой являет форму слова. Июньский день вполне себе басен, не сводится частями к одной сумме, и ты, приятель мой, произнесен, а не, как многим думается, умер когда-нибудь. По утренней траве, на звук, едва качнувший плотный воздух, приду к тебе с бутылкой в рукаве в июнь-июль начала 90-х, где треск стрекоз, носящихся гуртом, плывет сквозь день по-летнему тягучий, где ты прочтешь беззвучным мертвым ртом мне этот стих, написанный по случаю.